Привет, друзья мои. Вот я вышел на проверку на фазана, на зайца, на лису ставил там пару петель. На фазана, конечно, пару. На лису. Вчера выходной. Вчера дождь шел. Сегодня так погодка. +2. Снег за ночь растал. Ну что, поехали проверять. Вот такая вот посадочка. Там стоит. Нету ничего. Будем сюда пролазить. Проверим на лесу. О, друзья мои. Попалась лиса. Живая еще. Лиса. Лиса живая, видите? Видите, друзья мои? Лиса еще живая. Как видите. Вот она, вот. Лиса живая еще. Ну, что, друзья мои, буду выключаться. Буду как-то ее пытаться. Она еще живая, блин. Вот такие вот, друзья, делишки у нас. Что? Попалась? Вот. Вот, смотрите, друзья. Грызет. Подлюка. Грызет. Лиса. Хорошенькая такая. Ну все. Всем пока. Будут попадания. Буду включаться. Кому понравился ролик, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, ставьте комментарии. Всем пока.